На ромашковой поляне в сказочном лесу жил маленький жучок. Жил себе, не тужил, утром встречал солнышко, вечером любовался звездами. Но вот однажды на ромашковую поляну прилетел большой жук. «Теперь это будет моя поляна», — громко заявил он. «А вы, мелюзга, помалкивайте и будете делать то, что я вам скажу». Маленький жучок не испугался. Он позвал всех своих родных и соседей. Договорился с цветами и травами, птицами и зверятами. Сообща, они прогнали большого жука с ромашковой поляны и снова стали жить, поживать в мире и согласии. Большой жук вернулся в лес и до сих пор живет там, больше никому не угрожая.